свой праздник они собираются в лаборатории Ингушского госуниверситета. Это с утра они преподаватели, ученые, физики, математики, химики. А по вечерам любители смотреть в телескоп. Несколько лет назад практически таким же составом они собрались и создали первый в Ингушетии астрофизический клуб «Альфард». Первое, чем можно заинтересовать подростков и так далее, это астрономия. То есть через них, чтобы дальше физика, химия и так далее. То есть любые науки, прежде всего, нужен какой-то стимул. Что может быть красивее, чем ночное небо, звезды, физики всегда немножко лирики. И такое хорошее настроение каждый день, хотя сегодня повод особенный – Международный день астрономии. Правда, для тех, кто его отмечает, самое интересное начинается уже после захода солнца. Именно в это время звезды видны лучше всего. Если на небосклоне виден Юпитер или Марс, это очень красивое зрелище, так как когда вы смотрите за Юпитером, видны все его 4 спутника. На спутнике Титан доказано, что в 10 раз больше воды, чем на Земле. Ислам Кадзоев – один из создателей клуба, название которого, кстати, говорящее «Альфард» – оранжевый яркий гигант созвездия Гидра. В переводе с арабского «одинокая», поскольку вблизи нее нет ярких звезд. Но в случае с этим клубом все иначе. Сообщество нашло более сотни сторонников в Ингушетии. Астрофизика, она очень интересна. Она очень интересна. Если начинать просто заниматься астрофизикой, просто одним направлением, то вы туда уйдете с головой. Охотники за звездами. Свою добычу астрономы выслеживают в небе с помощью телескопа. Их теперь у клуба 3, а значит, возможностей для изучения звездного неба еще больше. Здесь стоит основное зеркало, вогнутое. Оно отражает падающий сюда свет от ночных светил на маленькое ответное зеркало, которое находится вот в этой части телескопа. И оно, это маленькое зеркало, тоже вогнутое, оно уже отправляет вот на отражатель, на зеркало, которое мы непосредственно уже наблюдаем. Свое свободное время они посвящают созерцанию звездного неба. Преимущество любителя астрономии над профессионалом в том, что он может открывать для себя небесные тела заново. Но прежде нужно привыкнуть к темноте. Готовы? Они проводят астрономические уличные вечера, встречаются в горах, читают лекции и рассказывают о небесных телах. И даже отправляли в стратосферу первый ингушский зонд, к которому прикрепили камеры. Они, в свою очередь, передают информацию в режиме реального времени. Зрелище завораживающее. Вот в режиме реального времени зонд передает информацию. Впервые свой праздник начали отмечать в 1973 году в США. У ингушей астрономия еще с давних времен была популярна. Все это отражено в фольклоре, а у многих небесных объектов есть название на ингушском языке. Было установлено, что святилище Мят-Сели на Столовой горе являлось древнейшей солнечной пригоризонтной обсерваторией. Храмы на вершинах гор, они ориентированы тоже летнее, зимнее солнцестояние, то есть луч света, определенный день, определенные часы попадал через окна на какую-то отметку или камень там на земле. То есть это было тоже своеобразным наблюдением. То есть мы собираясь на Столовой горе, продолжали такую традицию, связь поколений, связь времен. С каждым годом в Ингушском астрофизическом клубе участников все больше. Молодыми энтузиастами движет одно – любовь к науке. А для изучения всего этого здесь есть вся необходимая литература. Это все имена, это большие имена физики, и они написаны, эти книги, для широкого круга. То есть, чтобы любой человек с улицы просто понял бы, как они пришли к тому, что мы сейчас достигли в науке.
Сейчас у клуба нет своего помещения, в котором они могли бы встречаться, обсуждать космические новости, смотреть на звезды. Участники верят, в будущем оно обязательно появится. Кстати, праздник этот астрономический, отмечается 2 раза в году. Сегодня осенний день астрономии, и есть еще весенний день астрономии, это где-то в середине, первой половине мая. Всех причастных, всех любителей астрономии, всех, кто работает в этой сфере или в смежных сферах, всех поздравляю, желаю всех благ, удачи, творческой, научных успехов. Пройдут года, сменится поколение, но звездное небо по-прежнему продолжит притягивать к себе взгляды людей, завораживать, гипнотизировать, доставлять удовольствие и возможность вспомнить детство. Хава Гагиева, Муслим Марчаков, Магаз 24.